Улица Петра Кравчика. Миська Рада. Опа, и нарисовался знак. Проезд запрещен, кроме инвалидов. Стало быть, эта стоянка была вчера еще только для работников Миськой Рады, а сегодня уже только для инвалидов. С той стороны такой же знак стоит. Все, сюда имеют право заезжать только инвалиды. О, я вижу, уже похоже, и какой-то протокол тут оформляют. И что-то не видно у них знаков инвалидности ни у кого. Да. Вот уже работа спешит, наверное. Кипишит работа. О, пожалуйста. Уже имеем прецедент. Уже имеем прецедент. У нас заехал не инвалид. И полиция тут как тут. Инвалид? Сейчас будет... Сейчас инвалид? будет, ну, какие-то, смотрю, претензии. Вот, влазят личные дела, что вы в ЗАГСе тут делали. Там написано для инвалидов, они вот недавно забрали для работников, установили для, для инвалидов, езжай, езжай, езжай. Вот точно такой же знак там стоит. Вот дежурят опять, куда идут наши налоги, на дурнице Валерия Ивановича. Коломейцеву вот тупо делать нечего. Вот стоянка для инвалида Валерия Ивановича. Вот еще одна. Еще один знак. Проезд за кроме инвалидов предписания. Только инвалиды имеют право. Ну, что-то я не вижу тут инвалидных у них обозначений на машинах. Нет у них там обозначений таких. Вот так вот. Куда идут мои налоги? Валерчик, куда йдуть мої налоги, на твої забаганки, на твої хотілки дурноватый. Вот, міліція вже включила мигалки і продовжує своє чекування. На порушники в правопорядку. Шукають не інваліди в цьому місті, які приїдуть з міську раду. І стояночка у нас вся пуста. Пожалуйста.